Всем привет! Меня зовут Верисали и со мной рейдить легко. В этом видео вы узнаете, как убить Унсока в обычном режиме сложности. Приятного просмотра! Для убийства босса в десятке вам понадобится 2 танка и 2 хила, в 25-ке 2 танка и 5 хилов. Ключевая механика всего боя – это воятель жизни. Унсок превращает одного из игроков в янтарного мутанта. Мутант считается враждебным к игрокам, и у него есть полоска энергии. Если она заканчивается, игрок погибает, а мутант начинает убивать рейд. У превращенного игрока есть следующие способности. Первое – янтарный удар. Мощный удар, вешающий 15-секундный дебаф, увеличивающий получаемый урон на 10%. Дебаф стакается. Нужно стакать этот дебаф на боссе и не давать стакам спадать. Второе. Борьба за контроль. Мутант будет периодически пытаться самовольно скастовать янтарный взрыв. Мощную АОЕшку по рейду. Эту способность прерывает каст АОЕ, но расходует 8 единиц энергии. Всегда прерывайте каст. Третье. Поглощение янтаря. Выпивает лужу янтаря, восстанавливает энергию, но увеличивает текущее максимальное хп. И четвертое – это освобождение. Возвращает игроку нормальный облик. Можно применить только если у вас ниже 20% хп. У босса 3 фазы. Во время первой фазы танки спускают босса с лестницы и все просто бьют босса. Время от времени босс будет использовать янтарный скальпель, кидает луч случайного игрока, который оставляет огненную дорожку на полу. Если этот луч кастится в вас, вам просто нужно его откатить. Из огненного следа на полу появляются мобы, живые янтари, слизни, которые в момент своей смерти кастят АОЕшку, а также резают другим слизням 40% хп, поэтому попросту их убиваем. После их смерти на полу появляются лужи янтаря, которые нам нужны будут на третьей фазе. Запомните, в обычке на первой фазе лужи мы вообще не пьем. Также босс кидает в рандомного игрока развитие паразитов. Если вы милик, то проще всего убежать с этим дебафом из мили-зоны, чтобы вас не хилили. Так как чем больше хила поступает в человека с дебафом, тем больше этот дебаф начинает тикать по нему. Не забывайте под этот дебаф нажимать свои личные сейвы, чтобы хилы вас меньше хилили и не стакали на вас кучу урона от дебафа. Также в рандомных игроков будет брать в контроль, они станут враждебными. Задача рейда пробить игроков до 20% хп, чтобы законтрольный смог нажать кнопку 4 и освободиться от контроля. Во время контроля у вас изменятся кнопки и будут доступны с 1 по 4, а также появится энергия. Если энергия кончается и вы не вышли из контроля, вас убивает, а ваша кукла будет самовольно ходить по рейду и кастить взрывы. Кнопка 1 – это стакать получаемый боссом урон, а также сбитие каста янтарного взрыва на второй фазе золотому боссу. Кнопка 2 – это сбивание каста взрыва самому себе. Стоит 8 энергии. Как только видите, что ваша кукла кастит взрыв, нажимаете двойку. Заранее не нажимать только в каст. Когда ваша кукла кастит, кроме двойки вы не можете ничего нажимать, поэтому сначала кикнули каст себе, только потом делаете что-то другое. Кнопка 3 – это пить лужу. Напомню, после смерти капель на полу появляется лужа, в нее просто встаете и вам восстанавливается энергия, если вы нажмете 3, стоя в луже. До третьей фазы ресает 20 энергии. Обратите внимание, что при выпивании лужи вам не только ресает энергию, но и хп. Кнопка 4 станет доступна только тогда, когда здоровье вашей куклы опустится до 20% хп или ниже. Итак, как только на первой фазе кого-то законтролила, весь рейд сразу переключается в игрока, бьет до 20% хп. Игрок в кукле жмет по КД 1 на босса, чтобы стакать плюс урон по нему. Видите каст взрыва, нажимаете двойку. Вы сможете без выпивания луж кикнуть себе максимум 2 каста. Вас добили до 20% хп, появляется кнопка 4. В последний раз обновили стак на боссе кнопка 1 и нажимаете 4, вас отпускает. И так по кругу до 70% хп босса. Как только у босса 70% хп, он укрывается щитом и вызывает большое янтарное чудовище. Я его называю золотом. Танк должен сразу забрать его на себя, а весь рейд дамажить золотого. Во время второй фазы законтрольные игроки должны следить за кастом золотого босса и кикать ему каст кнопкой 1. Если получается так, что совпадают таймеры двух взрывов куклы, вас и золота, то сначала нажимаете 2 и кикаете себе, далее 1 и кикаете золотому боссу. Весь рейд снова выбивает из контроля своих.
потом бьем золотого. Обратите внимание, что на кнопку 1 есть КД, поэтому когда до коста золотого босса остается 12 секунд или меньше, не нажимайте кнопку 1 ни в коем случае, иначе пройдет ко взрыву по рейду. Помимо этого, золотой босс будет топать в мили-радиусе и кидаться танком случайного игрока. Во время второй фазы РДД и хилы не стойте под боссом. От подбросания танка второй танк должен перехватить золотого, чтобы он не бегал по всей комнате. Также продолжает кидаться скальпель. Отбегать луч и кидаются паразиты. Жмем свои сейвы. Кратко, вторая фаза выглядит так. Кого-то взяло в контроль. Его доводим до 20% хп. Он кикает себе косты и косты боссу. Выходит из контроля и все повторяется. Танки забирают золотого под пинки. Все уешат слизней и не стоят в лужах. После смерти золотого босса начинается фаза 3. На третьей фазе сдаем БЛ и бьем босса. Босс получает баф, янтарная мутация. Контрольщиков уже не выбиваем. Они по КД жмут 1 на босса и стакают ему плюс получаемый урон. Себе кикают каст взрыва на 2 и следят за энергией. На третьей фазе лужа ресает 50 энергии. Подошел в лужу, нажал 3, побил. Снова бьешь босса единичкой. На последней фазе босс все чаще контролит игроков и скальпель больше кидать не будет. То есть лужи на последней фазе станут ограниченными. Также хилы должны прихиливать АОЕ урон, сгустки янтаря, которые будут летать по рейду, а куклам будет резать хп. Если вы быстро настакаете стаки на боссе, то босс быстро умрет. Ну и в кукле не забываем нажимать правой кнопкой мышки по боссу для автоатаки куклой. Делитесь мнением по поводу сложности этого босса в комментариях и не забудьте поставить лайк под этим роликом, если он вам понравился.